Этого говна прыгать буду. О, охотки, десятка. Итак, бля, жалко пацана, сейчас нос разобьет, блядь, так жалко пацана, пиздец. Сейчас будет фаер-шоу, прыжок через мангал за 10 литров водки. Нормально. Не то, что ты так, ну. Так просто не идет. Я перепрыгну как получится. Не, ну как получится. Я бабудину в жопу тоже ебал, как получится. Ты сказал перепрыгнуть. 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 Не перейти, а перепрыгнуть. Вот, как старая тема, две ноги отрываются. Да, да, ну. Блядь, братан, я стану тут, чтоб ты голову не разбил. Я лучше долбоёба словлю. Тебе водку жалко, блядь? Я перепрыгиваю как могу. Не, ну я тоже, братан, могу перепрыгнуть. Короче, сядь жопой на костер и перейди его. Все. Я перепрыгиваю как могу. Нет, как ты можешь? Подожди. Ну, как Нет, могу. давай тогда уточним условия. Вась, лохов снимай. Вот приз, приз. Водка. Ящик пшеничної горілочки. Української, казеночки. Все чесно. Все без обману. Перешагнуть через костер. Пшенична горілочка. Не лететь. Смотри, ты не сможешь. Вась, смотри. Ты прыгал в школе через козла. Не прыгал. Не? Вот Нет. так вот, понял? Вот. А ну ставь Я не прыгал. Я в интернате был, когда, блядь, другие прыгали. Он тянет время, он хочет, чтобы костер догорел, а потом он перепрыгнет быстро. Не тяни. Это все решается. Где-то палка нахуй. Нема лохов. Палка, горелка порешала нам. Он очень стратег. Я перепрыгнул даже если ты выше поставил. Слава, две ноги должно Так, давай я не с тобой общаюсь. Ставки с кем? Егор. Это самое главное. Не, это... Ты его что, ловишь? Его, отойди, он, блядь, прыгает. Отойди, блядь. Мы вырежем этот момент. Гриня, а ты в этом участвуешь? Я оператор. Перепрыгнуть. Давайте, меньше слов, больше дела. Меньше слов, больше дела. Перепрыгиваешь козла, не касайся его руками. Стоит, Подожди! Не, можешь руками коснуться. Слышишь ты, блядь, пацан? Ты мне сказал что? перепрыгнуть, не перешагнуть. Ты мне сказал перепрыгнуть костер. Как? Ты мне не утверждал. Правильно? Да я Как я перепрыгну? Тебя ебать не должно. Не, ну, Вась, перешагнуть нет. Все. Ну, с разбега перепрыгнуть. Прыгай, ебать тебя в дырку, Поехали. нахуй. Прыгай. Прыгай как можешь. Только с разбега хотя бы. Ну. Да нет, ну ты Нет, не костер чуди, не надо нахуй. трогать, нет. Так нахуй ты мне это накидал? Поехали. Не, ну пусть щепки останут. Не, щепки пусть не трогают. Главное, основные не трогать. Все. Эти были. Не, это было Да все. эти были, блядь. Нахуй ты это трогай? Не, я просто хочу Вась, эти ты щепки. пытаешься, чтобы не проиграть. Что ты делаешь? Вась, я что, лох какой-то или что? А ты хуже всего. Да вот она лежит. Я не буду прыгать, потому что, блядь, мне это, блядь, специально Всё, делают. вот, смотри, я убрал Что? треногу. Ты мне здесь убрал. Вот, на, скинь нахуй. Сам подвинул. Все как лежало. Нет, Давай, на! Высота мангала. лежал. Давай, не. давай, давай. Давай, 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 давай. Вот, перепрыгнуть. Блядь, братан, не прыгай, я на литр. Меня. Меня. Если это... Прыгай, прыгай. Давай, давай. Да прыгай, давай. Отойди.
Славик, у тебя жопа горит. Малый, блядь. Да. Где мои ключи? Долго. Дай мне